Идеальные биокамины для террасы и сада. Безопасные и не вредят экологии. Более 2000 вариантов и дизайн-проектов. Биокамин подойдет каждому, кто мечтает и желает видеть настоящий огонь. Не нужно никакого дополнительного оборудования и разрешений. Купили, установили, подожгли. Гранд Камин. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.